Приветствую всех на канале. Сегодня будет продолжение темы Renault. Было короткое видео про втулки стабилизатора. Так вот, купил втулочки и будем сегодня менять. Вот такие вот втулочки. Так вот выглядят. Распечатывал. Вот здесь идет Т-40 бита. Ну и для замены надо ключик на 13. Гай в комплекте не шло. Две втулки стоят чуть больше $10. Будем менять. Так, гайку я уже открутил. Так, здесь я открутил и сразу откручиваю со второй стороны. Здесь у меня прокручивалось с той стороны, поэтому я ключом на удавку сделал. Сделали под звездочку, нет бы типа гайки приварить, хотя бы прихватить, было бы намного проще. А так там песка набито, грязи, вот и думай. Втулочка. И сейчас лапа спокойно должна опуститься. Ну вот, вынял я втулочки. Короче, откручиваешь две гайки на втулках, и тогда сама дуга отводится вниз, и свободно тогда можно выстукать болт, и вынимается все. Сейчас покажу разницу втулок. Итак, сравним то, что я снял. Вот такие, короче, вот втулочки старые. Такое вот повреждение. Вот. А вот вторая. Вот вторая. Вторая аж деформирована. Если сравнить с этой, это вот ровненькая, а это деформированная. Будем устанавливать новое. Сразу закидываем сверху втулочки с двух сторон. Так, ну вот, одну сторону поставил и на второй стороне тоже уже наживил. Стягивал я между лапой специальным ключиком вторыми руками. Вот называется, покажу. Поставил я втулочки новые. Также здесь поставили. Итак, какие нюансы были при снятии? Одну я снял легко, все открутилось. Вот, придержал здесь звездочкой. Вторая срывалась. Я просто взял, сжал ключом. Вот тогда все легко пошло и открутилось. При установке чуть-чуть тоже поджал за лапу и за штангу. Тоже этим ключиком. На этом будем заканчивать видео. Всем до свидания. Спасибо большое за просмотр. Пишите комментарии, подписывайтесь.